Всем привет, ребята! Я сейчас для вас прочту стихотворение «Катарсис» моего написания. Потом выложу песню эту для лучшего восприятия. Как вы знаете, я пишу часто метафорично, аллегорично, поэтому все должны понимать, что определенные высказывания нужно воспринимать не в лоб, а как междустрочие. А где-то и в лоб, поэтому нужно разбираться. Слушай, мы пережили мир в этом мире. Мы стали понимать, что мир вне квартиры. Мы просто ждем перемен и ничего не делаем. Книги заменили постики в сети, в огне гиены. Моя рука не дрогнет, а твоя, а? Моя земля кровоточит, но я здесь, я кинул якоря. Надежда, вера и любовь, 2 раза по 13. Обойма полна, вера крепка, время собираться. И я сейчас не о войне, увольте. Я о нас да среди нас. Вы мне позволите? Лукавый трет ладони. Я в катарсисе. Не зря когда-то на склоне мой спаситель висел. Неважно, кто тебе спаситель или ты один. Неважно, слабый духом ты или непобедим. Неважен статус твой, бабло или благо мнимое. Будь милосердным, созидай. Ведь потом могила. А ведь мы друг другу волки. И просящим руку не даем. И век черствения, увы, был долгим. Но мы свои дожди переживем вдвоем. Моя душа катарсиса ждала, будто в клетке. Пусти на волю, я человеком быть хочу. Вокруг метания, агония и метки. Меня пустите, дайте воздух. Я полечу. Я полон любви, но любовь моя, как веретено. Могу созидать на основе ее, но также могу кровавым пасть в охапку с врагом во имя ее. Ты можешь сказать, что так жестковато. Ты можешь сказать, что в подъездах насато. Мы можем писатых, носатых, подобных винить в том, что мы сами забыли нас, связавшую нить. Я вижу лес, охвоенный любимый. Я вижу, как любимая по хвое, да с детьми бы. Я вижу свет в глазах ее, тот свет моя твердыня. Дуло короче, руки заточены, иначе мы сгинем. Моя рука не дрогнет, а твоя, а? Моя земля, мои правила, я не уйду никуда. Так что же мы не вразумим простые истины? Разум, сила, нравственность, мораль. Вместе выстоим. Я как бродячий пес машу хвостом прохожим, пытаясь рассказать им о том, как голоден не только я. Мы с вами голодны, хоть мы и есть прохожие. Похоже, кого-то голод не смущает. Блин, утопия! Дверь скрипнет, погаснет свет, и я уйду. А что останется за мною? След простынет. Вопрос из ниоткуда, в никуда, эхом в тишину. Но ты задай его себе и живи отныне. Над городом лечу по ночам. Моя душа твоей, как причал. Как закалялась сталь от огня, так мы росли, ты и я. А может, дело в каждом из нас, а притча необычный рассказ. Куда нам до морали, друзья? Мы соль земли, ты и я.